Что это? Оружие? Положи на место, это ведь опытный образец. Почему я не пользуюсь? Эта штуковина непредсказуема. Нельзя, чтобы она перезарядилась. Что это значит? Заряд? Выведи нас скорее отсюда, пока не обнаружили, где мы находимся. У нас у всех есть доступ, поэтому мы можем выбраться из лаборатории. Ты должен знать. Отлично. Я тебя задерживаю, да?
Хорошо, я выпущу тебя. Предупреждаю. Снаружи хуже, чем в аду. Там все находится под контролем военных. Тебе придется биться за каждый шаг. Не думаю, что тебе удастся пройти и пары шагов, но даже если ты выживешь и чудом проберешься на другую сторону базы, тебя все равно убьют около укрытия ученых. Я и сам и пошел туда, но я не камикадзе. Процентов.
процентов. ТВ 15%. ТВ 15%.
процентов. 50%. Я умираю. Пожалуйста, помогите. Пока тут не застрял. Я просто посмотрел, как ты двигаешься. Я пока переживаю. Если пойдешь к ним, ты герой. А если погибнешь, безумец.
шансов, если мы объединим наши усилия. Все равно. Чью засаду надо быть осторожным. Обнаружена потеря.
Энергия 15%. Энергия 30%. Энергия 45%.
Привет. Да-да, пожалуй, я тебя подожду здесь. Да, пожалуй, ты прав. Как же мне хочется выжить и при этом не остаться калекой. Если будем держаться вместе, у нас будет шанс пожить подольше. Ух ты, я был так близко. Это место намного больше, чем я думал. Эй, Купер, ты меня слышишь? Мы оставляем базу. Забудьте о времени. Если у вас есть цели для бомбового удара, отметьте их на тактической карте. Если нет, ищите копчик. Повторяю, мы оставляем базу и вызываем авиаудар. Дайте нам цели и сматывайтесь отсюда. Повторяю, забудьте о себе. Отходим назад. Если останетесь, можете забыть о себе.
Yes.